Стук в дверь. Иван Алексеевич, 72 года, бывший инженер, давно привык к одиночеству. Жена умерла 8 лет назад, сын живет за границей и звонит все реже. Дом на краю заброшенной деревни достался ему от родителей, он никогда не думал, что проживет в нем старость, но теперь это был его единственный мир. Каждое утро начиналось одинаково: кипяток в пузатом чайнике, овсянка, радио на кухонной полке. А вечера старые книги и лампа с пожелтевшим абажуром. Его дом был маленьким, но уютным, и ничто не предвещало, что привычный ритм будет нарушен. Все изменилось в январе. Первый стук пришел ночью в 0 часов 3 минуты. Иван не спал, с возрастом сон стал чутким. 3 четких удара в деревянную дверь. Ни звоночка, ни голоса, ни шагов на крыльце. Он осторожно приоткрыл дверь, тишина. Снег вокруг дома оставался нетронутым. Ни следов, ни наледи. Только его собственное дыхание на морозе. Вернувшись в кресло, он попытался забыть, мало ли, старый дом, могло и само. Но на следующую ночь все повторилось. И на третью. И на четвертую. Всегда 3 удара. Всегда в одно и то же время. Он начал просыпаться за минуту до них, как будто что-то внутри уже знало, что время пришло. Каждый раз он открывал дверь. И каждый раз ничего. На 5-ю ночь он не стал открывать. Просто сидел в кресле с включенной настольной лампой и заваренным чаем. Стук был громче. Глухой, как будто костяшки били не по дереву, а по мясу. Он почувствовал, как кровь застыла в пальцах. Потом тишина. Иван так и не встал, уснул в кресле. Утром он нашел у порога конверт. Без адреса, без имени, без марок. Пыльный, как будто пролежал в земле десятки лет. Внутри лист бумаги, исписанный символами, часть из которых казалась почти знакомой. Один символ был похож на глаз. Другой — на раскрытый рот. Остальные были беспорядочными линиями, будто их рисовал кто-то в истерике. Он сжег бумагу в печке. Пепел осел серым снегом на углях. На следующую ночь стук вернулся. Сначала, как всегда. Потом удары усилились. Стены дрожали, книги с полок падали на пол. Он слышал, как стекло треснуло в окне. Он прижался к стене с крестом, снятым со старого шкафа. Стук внезапно прекратился. На секунду показалось, что все закончилось. Но потом он услышал шаги. Не снаружи, а внутри. Медленные, мерные, как будто кто-то знал, где каждый скрипит пол. Шаги дошли до кухни и замерли. Иван затаил дыхание. За стеной тишина. Только тиканье часов и шум в ушах. Он просидел так до рассвета. Когда солнце осветило комнату, он наконец встал. Все было на месте. Ни следов, ни запахов. Только что-то изменилось в воздухе, как будто стало немного теснее. На кухонном столе лежала старая фотография. Его семья. Он, жена, сын. Только лица выцарапаны, словно ногтями. Глубоко. Ярость в каждом штрихе. Под фото было написано: «Ты закрыл дверь. Теперь мы уже внутри. Точка». Он спрятал фото в ящик. Но на следующую ночь опять стук. Он не открывал. Только сидел, слушал. И снова шаги в коридоре. И утром фото вернулось. Царапины стали глубже. Так продолжалось неделю. Он пытался уехать, но машина не заводилась. Телефон не ловил сеть. На 5-й день Иван попытался не спать. Вышел на улицу до полуночи, прошелся по снегу. Воздух был мертвый. Ни звука, ни птиц, ни ветра. Когда он вернулся, дверь была приоткрыта. Свет в доме мигал. И в зеркале у входа он увидел силуэт. Высокий, неясный. У него не было лица, только темнота. Он закрыл дверь. Запер на все замки. Подпер табуретом.
и лег на диван с молотком в руке. Ночью не было стука, только дыхание. Он слышал его все ближе. Ровное, тяжелое, будто кто-то спал рядом. Он не поворачивался. Утром фото. В этот раз лицо было выцарапано уже у него одного. Остальные исчезли полностью. Ни жены, ни сына. И надпись «Теперь остался только ты. Точка». Иван больше не открывает дверь. Но каждую ночь слушает. Слышит шаги. Дыхание. А однажды, возможно, услышит, как кто-то садится рядом.